камеру. Папины любимые покрытия. Мои любимые покрытия. Я столько по Украине ездил по Брусчатке, господи. Туда заехать, как нельзя заехать. Городок. Вот и Ольманские болота. Мы на тропе, несмотря ни на что, несмотря на то, что нас пожирал песок, мы вытолкались и идем. Комары. А у Наташи аллергия на укусы комаров, кстати, если ты не забыла. Сдуй. Ну, все сидит, она справилась. Мы любуемся природой, пока нету комаров. А нет, нету комаров. У нас останавливалась на секунду. Там мокро. Ну уже. Вау. Представь утонуть в нем, и все. И все. Да, люди на болоте. Читала Ивана Мележа «Люди на болоте». Всегда боялась оказаться в той деревне. О, Боже. Люди на болоте. Ну ничего, прочитаешь в классе 10-11. А в каком году читают в классе «Войну и мир»? В 10-11. Ручкой помахаем. Кстати, вот так выглядит камыш. То, что все считают камышом, это рогос. Рогос. Не знаю, как ставить ударение, но вот это камыш, истинный, исконный камыш. А, я по воде потоптался, пока на камыш загляделся. Вау, какая красота! Это надо сфоткать. Натопали, встречаем людей, смотрим это, и тут хопа, и дорожка. Березы поражены.
Раньше были холодные зимы, морозы, и паразиты не выдерживали таких морозов, умирали. А теперь более мягкие зимы. И все. Им комфортно, они их собираются умирать и собирать фонтанчик. Прощайте, мои белые носки. Там одна собака нормальная. Собака была, конечно. Особенно, когда они сказали, она смогла уйти. Там тоже какая-то дорожка была, но она обвалилась, походу. Смотрите, там озеро. Осталось совсем ничего. Тут, конечно, мало. Точка осмотра номер 6. Полигон Мерлинский хутор. Ух ты, Тут на таких машинках катаются. полигон. Мусорка есть. Поднимемся наверх на точку осмотра. Так, Озеро большое когда здесь. здесь паром на Украину следующий? Смотри, вон лодочки какие. Такие узенькие. Тут нету лесенки. Или можно подняться? Боком вообще капец. Я поняла, что почему такой песок морем называют. Встречка. Стоит на воде. Здесь уже потверже. Здесь уже сдуло песок. И здесь ям таких нет, потому что мы его ямку где. Но тоже машина боком идет. Да, эти чуваки дальше не поехали. На такси. Видишь? Ну хотя тоже прикольно. Взяли на день машину. Hello, с Минска. Так они, может, на ней работают. Нет. Тоже песок. Застрять запросто вот здесь вот. Ну, мы просто остановились вот тут, где потверже. Нет, так я знаю про песок, просто что-то чувак, блин, тормознул. Я думал, что он дальше остановится перед ямой, а он, блин, У меня была обязанность приводить корову. Я видела корову в последний раз вживую в метре, чтобы можно ее было потрогать, которая принадлежит кому-то из членов нашей семьи, наверное, в последний раз в Толочне, когда ездила к бабушке Наде. так вообще-то мне куртку бы снять. Выйдет.
И мне кофту надо снять. Давай на асфальте станем. Вот тут вот. И снимем кофты. Петух. Кстати, водички еще набрать можно. Чтобы душик принять после такого забега. Рыженькая водичка. Цена Водичка, я думаю. водичка такая, что...